Это датчик положения коленвала. Значит, кстати, вот этот датчик, очень важный датчик, если он у вас накроется, то машина у вас не заведется. Ну, конечно, если, например, он накроется во время движения машины, то машина будет работать, пока вы не остановитесь, ее не заглушите. Потом будете заводить, и все, она у вас уже больше не заведется. Желательно вот этот датчик иметь в запасе с собой. Ну, иначе все тогда, где-нибудь в лесу вам придется эвакуатор вызывать. И еще этот датчик должен быть постоянно чистый, и у него должен быть зазор между датчиком и вот этой вот шестеренкой примерно миллиметр. Ну, кстати, я сейчас посмотрю, у меня миллиметр 2, наверное, и все равно нормально работает двигатель. Если датчик будет здесь вот грязный, масло там будет, грязь, то машина будет плохо работать. Поэтому надо, чтобы здесь все чисто было. Не смог открутить я отверткой. Попробуй по-другому. Датчик положения коленвала. Вот он у меня такой грязный. Надо его сейчас вот будет обязательно почистить. Хотя у меня машина обалденно работает, но будет еще лучше работать. Ну вот так вот я датчик почистил. Я не стал его ничем мыть. Ну просто вот тряпочкой протер. Хорошо. Ну, считаю, что этого вполне достаточно. Если этот датчик у вас накрылся, то, конечно, вы его поменяете на новый. Если вот он у вас нормальный, вы его просто вот почистили, поставите на место, и нормально машина будет работать у вас. Значит, какие симптомы? К примеру, может быть, когда вы долго-долго крутите стартером, и машина не заводится, то это может быть вот один из вариантов, что это вот этот датчик накрылся. Может быть, датчик, конечно, и распред вала накрылся, или еще что-то. Ну, вот как вариант. Может быть, вот этот датчик положения коленвала не работает или сдыхает. Ну и второй вариант, симптом, что у вас машина просто вообще не заводится. Вот этот датчик, он ничем не заменяется. То есть нету такого, что, например, если этот датчик умрет, то какие-то другие датчики возьмут на себя его функцию.
Нифига подобного. Машина просто не будет работать. Вызывайте эвакуатор. То есть получается в запасе лучше иметь вот этот датчик и, например, бензонасос. Потому что бензонасос, если накроется, вы тоже никуда не поедете. Ну, у меня попроще ситуация. У меня газовое оборудование, я все равно уеду. Конечно, еще не забывайте такой вариант, что может быть у вас контакт здесь плохой. Вот на этой клипсе, которая идет на датчик. Ну или, например, провода порваны. То есть это тоже как вариант. Может быть, здесь окислилась, вода попала. Теперь только не забудьте поставить датчик на место, а перед этим место почистить для датчика, а то никуда не поедете. По предыдущим видео вы помните, наверное, что у меня чек постоянно горит, когда я включаю зажигание, потом, когда работает машина. Я искренне считал, что это у меня чек горит из-за ГБО. ГБОшник, в принципе, мне так и объяснил, что это у тебя из-за ГБО горит чек, он будет гореть все время. Но предыдущий хозяин так с чеком все время ездил. И я ездил целый год с чеком. Отлично машина у меня летала. Вообще никаких проблем в работе не было. Вот недавно я почистил датчик положения коленвала. Ну, убрал там небольшой слой грязи. Смотрим результат. Вот чек загорелся. Завожу машину. И, о чудо, чек больше не горит. Но что я еще менял? Ремни поменял. Поменял помпу. Все, больше никаких ни регулировок, ни замен, ничего не делал, ничего не чистил. То есть 100% это из-за датчика положения коленвала. У меня чек горел, из-за того, что он там немножко в грязи был. Да, и кстати, после того, как я почистил датчик положения коленвала, мне показалось, что машина чуть-чуть резвее стала. Хотя, возможно, мне это кажется. Потому что она и до этого ездила очень хорошо. Но все-таки есть такое небольшое ощущение, как будто бы как вот на карбюраторной Ниве я немного зажигание подправил.